жара. Мы тебя любим! Женек, не выдыхай. Как все просто и со вкусом, да? Это приятно слышать. Спасибо, друзья! И даже сегодня, здесь, при таком количестве людей, очень хочется говорить. А когда хочется говорить о том, что болит, это, наверное, важно. Главное, что мы друг друга могли слышать. Это моя душа. И посиди еще так, не выдыхай меня наружу из груди, не забывай, ты моя невесомость, не говори ни слова, просто посиди. А мы простые, мятые, вдыхаем воздух матовый, углы все остро пятые, и в каждом мы. Лягу на простынь мятую, а где-то звезды падают. Буду лежать, загоревать, а ты смотри, среди ненужных лишних слов, просто лежать в тебя лицом. Не уходи из моих снов, ну а не то, мы так и не надышимся. Мы созвонимся, спишемся со всех счетов, Не вызывай и посиди еще так, не выдыхай меня наружу из груди, не забывай, ты моя невесомость, не говори ни слова, просто посиди. Не вызывай и посиди еще так, не выдыхай меня наружу из груди, не забывай, ты моя невесомость, не говори ни слова. Не отпускайте друг друга, если уже нашли. А есть те, кто уже нашли? Девчата в основном нашли. Мужчины тоже. Я не могу дышать, мне не видно неба. Я не могу понять, был ты или не был, ветром по волосам, солнцем в ладони твоя. Красные облака, вечер ударил в спину. Я с тобой так легка, я с тобою красива. Бешено так в груди